Костер. 13 серия. Что давайте? Костер, 13 серия. Вот зашел. Сейчас подождите. Потому что сейчас подождите. Все. Подождите, не так. Я случайно. Да я просто не хотел бандитов убивать. Я не хочу быть. Я случайно бандитов убил. Вас куда? До кирпича. До какого? Из Капитанова. За мной гонятся мои друзья. Я случайно убил бандитов. Что есть еще? Да, еще есть. Сами дойдете? Да, я дойду. Мне не сложно. Дошел хотя бы. Блин. Вот это да. До кирпича. Пойду в трубу зайду. То меня не догонят. Вот это труба такая. Я здесь был. Где он? Где этот мой друг? А ну, стоять! Я его вижу. По трубе ползает. Ладно. Я ему устрою потом. Тайну мы скрывали еще. Скрывали.
Дидас. А чё, да? А что ты здесь делаешь-то? Ты видел? Кто-то по трубе ползал. Нет. Ну ты и слаб. Кто я? Слаб. Запомни, я не слаб. Ай! Ай! Все, ай. Ну пока. Костер, 13 серия. Только меня не трогай. Да я тебя не буду трогать. Просто зачем ты так сделал? Не знаю. За смерть твою. Ай. Больно чуть-чуть. Что, больно? А синяка что ли нет? Почему-то. Вот теперь есть. Я сам уже пока пошел. Пока. Блин. Китя мне послал. Блин. Все заново, ребят, подождите. Сейчас. Заново у меня почему-то. Открыто. Здравствуйте, деда Мэлон. Где ваш Мэлон-то? Я не знаю. А где ваш сын Мэлон-то сам? Я тоже тебя спрашиваю. Да я не знаю. Ого, у вас такой крутой дом. Да. Я уже хочу Мэлона позвать. Он же мой сынок. Вот даже его картина. Я не знаю, где он. Ну ладно, заходи, что? Убойся. Не ударю, не откушу. Блин. Сейчас. Блин, не могу как-то. У меня такой дом, блин, странный. Вообще, да, странный. Да. Так, нет, красивый вообще. Дорого, он дорого же стоит, может, ваш дом. Можно пойду? А зачем? Ну, надо позвать. Да нет, он же сейчас он придет же. Подождите. Надо же его подождать.
Не уходи. Ну, блин, мне правда надо вашего мэна. Эй, не уходи, пожалуйста. Стоять! А ну! А, да нет, Мэла, тебя дед зовет. Сейчас я приду. Мой внучек, где он? Внучек. Я здесь, пап. Привет. Идем домой, мне дело надо. Надо туда стоять. Просто вот прям вот. Лиз, с тобой все нормально? Нет, меня обидели. А то у меня вторая дочка спрыгнула из окна. Да, понятно. Только ты, пожалуйста, не спрыгни без окошки. Прокатимся, Лиз? Я не с вашего банда, вы меня обидели. А что с тобой? Садись, не бойся, прокачу. Я не хочу. Садись. Быстро прокачу на моей пендулете. Ладно, когда сам поеду.
Пойду сейчас тоже выпрыгну. Фильм окончен.